особняках. В особняках уют. Убийцы в мягких сапогах умело гнезда вьют. И шлюхи в кабаках снуют. И нищим камни раздают. И тормозную жидкость пьют. У храма в двух шагах. Тяжелый, медленный рассвет. Дрожащая листва. Сквозь камень. Сквозь похмельный бред пробилась ты трава. Чеканит шаг солдат сова. Молчит в ночи стукач сова. И учит жить монах сова. И сходит жизнь на нет. В домах полно детей и блох. А на лужайке возле рынка осел жует чертополох. Играют скрипки да волынка. Народ, спеши сюда скорей! Здесь юность розова. И часто тела фламандских дочерей хохочут, глядя на гимнаста. В домах полно детей и блох. Мужья в загуле. Вяжут жены, и на канате пляшет Бог, в пруду стеклянно отраженный. Ночью в обычном городе жизнь не такая скверная. Спят палача подручные, слуги закона верные. Спят дураки чиновные, спят рогоносцы важные, спят серебролюбцы тощие и стукачи присяжные. Молятся Богу грешники, едят со свечою книжники, воры да заговорщики шаркают по булыжникам. Я же сижу, как парень, и поддаю, как водится. Кончился сон мой, светлая гальская Богородица. Видится мне, что наемные плотники ржут, как лошади, что молодочки стукают в такт на безлюдной площади. Видится цепи звонкие, да и другое многое. Я поддаю, да голую шею рукой трогаю. Удаль моя разгульная кончилась, не воротится. Висельников заступница, гальская Богородица. Thank you.
не горько, едва ли у меня найдется корка. Сидел бы в будке, сторожил бы клетку, жрал вкусные хозяйские объедки. Но куда тебя черт понес? Возвращайся к хозяину, пес. Мой вшивый брат, теперь везде на свете нас ждут тюрьма, побои, стылый ветер. Хоть хороши таверны и бордели, но жрать тебе придется раз в неделю. Ну куда тебя черт понес? Возвращайся к хозяину, пес. Очнулся снег в окне и замер. Пока писание листаю, на оцаревших стенах камер, как плесень, петли вырастают. Зима проклятая все длится, и третьи сутки снег валится. Я пью, но пьяным не бываю. Сухой песок вино уходит. Я неустанно убиваю, но вечно жив, король в колоде. Лет через 1000, как сегодня, чугунные мордовороты сукном ночным и преисподним опять затянут эшафоты. Снег будет падать на дорогу, и слабые забудут. Всякой бочонок моча. Струятся каналы, как старые вина, червонцы и цепи бричат. Антверпен на шумных твоих перекрестках, в веселье весенних торгов. И нож пробивает дубовую доску, эй-эй, за 20 шагов. И нож пробивает дубовую доску, эй-эй, за 20 шагов. Меняет монету еврейская гетка, а зелень уже не нова. Ковры, гобелены, кончается лето, алеет каштанов листва. Антверпен на шумных твоих перекрестках, на выбор Мадлен и Марго. А нож пробивает дубовую доску, эй-эй, за 20 шагов. А нож пробивает дубовую доску, эй-эй, за 20 шагов. А все подпевают, это вот интерактив такой. Кабаков выплывают синбады,
склады и лучшие девки в стране. Антверпен на шумных твоих перекрестках есть все, окромя дураков. И нож пробивает сережки, подвески, на кухнях и кого тягать. Трепещут от бриза в окне занавески, качается красный фонарь. Антверпен на шумных твоих